Что, потом нельзя будет уехать? Смотри глазами в телефон, потом в телефоне Все. Здравствуйте, добро пожаловать. Здравствуйте. Что-то у меня это, уши заклало. Ну правильно, быстро же. Так, теперь смотри, что. Прикол. Я не пойду по этому. Почему? Ты догонишь. Ты что, боишься? Пойдешь? Иди. Нифига там люди. Тут можно этот, вот так телефон. Мне нравится. Я чуть-чуть очканул. Серега, потеря, да? Вот казахстанское чудо. Были в России, теперь казахстанская технология. Что-то я нифига не пойму. Тут надо читать много, стать надо и читать. Да, ну можно все глянуть так быстро. Строительство. Парниковые газы, все дела. Вон там Что это? что я вот это не видела. Что не видел? Вот это, смотри, Астана, будущая Астана, люди все отражаются. Вставайте, давай. А, я попал? Я попал? А, ты мне свет? Нет, я тебя просто... Каких лифтов? Мы на таком лифте мы приехали. Ты понял? Ну, понял я. Пойдем, ты что, видишь? Степи, окруженный рукотворным зеленым поясом. По инициативе ЕБС на территории в 100 тысяч. А, мы идем сейчас вниз, да? Нет, ну что-то... Не все? Ладно, пошли. Да тут, мне кажется, больше ничего не да, помаши ручкой, помаши ручкой. Ты снимаешь? Я матерюсь. Я трансляцию херачу. Да. Ну что, на память, пусть Вот будет. лифт, вот мы на нем есть. Вот мы на таком приехали сюда. Вот он летит. На выезд. Что-то вы мне объясняли, он там за 5 секунд поднимается. Ну быстро звук. Да нифига не быстро. Как обычно в девятиэтажке едет. Такая вот красота. Планетарий. Что помочь? Планетарий. Энергия, из которой состоит наше тело, аналогична
аналогично той, из которой состоят кирпичи, из которых построен дом, или окружающая среда, в которой мы живем. Энергия везде. Энергия не может быть ни создана, ни разрушена. Она может быть только преобразована. Микроскопические частицы пыли дали жизнь каждой из планет. Объектов настолько больших, что они смогли вытянуть другие объекты с помощью невидимой и мощной силы тяжести. Короче, типа это, планетарий, да? Да. Надо было заснять. А? Мы в шаре на 7-м этаже. Он пошел, всю прошел, вообще не очканул чуть-чуть. Нет, я не пошла. Я говорю, да, пошли. Да, интересно. Добрый день, уважаемые гости, добро пожаловать на Луну. Здесь проходит исполнение. Что это такое? На макет современного лунохода. Этот макет проходит границу добраться к настоящему луноходу. Если пройдете дальше, то слева от вас будет видеоролик. На этом видеоролике вы можете посмотреть, какой будет вид с Луны на Землю. А также можете посмотреть, какие и как будут проводиться исследования на Луне. На экспонатах присутствует туристическая посадочная капсула, в которой будут жить космонавты. Жень, Че? ты что, Все, насмотрелись, пойдем вниз. посмотрел все там? Ну, конечно. Больше мне не убегай. Ну ты не стой на месте, иди за мной. Я Саша. Уважаемые гости, отмечаем, что время ожидания станции данной очереди у нас составляет 45 минут. Правда, 10 минут только экзекутироваться Жанна Евгения Демдар. Если у вас нет времени ставить Что это такое? Что это такое? Я как-то не попала в тот раз, я не знаю. Да, 45 минут, вы не ошиблись. Там, 45 короче, что-то минут как раз, да. Что-то летает. Мы есть прикупили. Внутри у нас имеется прозрачный
Жапония. Пойдем. Вот. Нет, да, они рассказывают. И все на казахском, да? Это все казахстанские подписаны. Все казахстанские. Это типа что, Меркурий, Шолпан, Венера? А? Как земля настоящая. Надо это заснять, да? И не упади под ноги. На это можно смотреть вечно. Ну, О, смотри. Что тут можно нажать, да? что делать? Ну, да. Нельзя трогать. Пойдем. Положи, пожалуйста, сумку. А я положила. Ну что, все равно же интересно, согласись. Ну да. Такого больше не увидишь. Просто походить, погулять. Интересно. А что мы вниз спустились, я не понял. А, там дальше должно быть поинтереснее. Тут так и задумано, да? Вот там спустился, вот так вокруг прошел, короче, Пошел, вот так. сейчас опять лестница, мы на нижний этаж. Вот так все смотришь, ходишь. Вот нижний этаж. Курить нельзя. Вообще на территории нельзя. Потом Вообще на выйдем, всей потом территории? Нельзя. Потом А я в выйдем. камеру тут не снимают, если яйца почешую. Тут непонятно, опять читать надо. Это что, просто картинка, да, стоит? О, тачка, вон, тачка. Сейчас фоткаешь меня. Это на солнечной батарее, наверное. Пойдем ближе, что людей снимать? Да, вот так переворачиваешь, что это было. Здесь. Вот там опять. Ну, после того глобуса это уже не глобус. Тут я опять ничего интересного не вижу. Тут, наверное, типа вечер, да, короче? Поздно. Поздно проснулся. Это покажет, что Казахстан такой ветер. Торнадо, непредсказуемые ураганные ветры. А это что за эти? Че? Не работает. А что вообще? А, это ветер тоже. Жумы системе. Генератор. Самолетики из Парижа. Из Парижа с любовью. Вот, видишь, лифт. Че? Лифт. А, да пофиг, мы уже... Не лифт знаю, уже- мне нравятся лифты красивые. Вон там пройдись один раз. Тебе разонравится лифт потом.
По этой ты имеешь в виду? Ну? По стеклу? Я прошла 100 раз. Теперь я не хочу. Ладно. Смотри, эти. И что, они типа отсюда не вылетают, да, никогда? Вот здесь вот можно сфоткаться. На меня обернись, я тебе скажу. Красиво. Уже сохнет. Смотри, какие-то Фасоль, да? Или что это? Это... Ладно, так, о, эти... Блин, как абрикос. Абрикос. Персик. Оливковый и гранулы. Вот такие мы с ним пробежали, как бешеные. Я даже этого не видела в тот раз. Представляешь? Да, вы убежали, да? Ой, так что, горох? Отдаю. Пойдем? Или что там? Пойдем? Да. Пойдем. Интересно вообще. А наша была, видела? Да. Нет, не видела. Я не хочу это видеть. Казахстанская. Мультики какие-то. Какой ты этаж, интересно? Не знаю. Давай посмотрим. Четвертый. Еще нам 3 этажа, да, надо проходить. Пойдем. Вообще ни о чем. Там будет эта энергия солнца. Очень. А мы все сверху. А, вы тоже сверху? Конечно. А комодик. Ой, нет, стой. Адреналин. Смотри, снимать нельзя, да? А, это вспышку нельзя. Это, Вечный двигатель. наверное, ну, только он что-то не работает. Батарейка села. Просто. Спасибо. Здесь у нас проходит научное шоу в прямом эфире, рассказывается о 6 проектах, 3 наши национальные, остальные международные. Тут 3 проекта наши, это биоцемент, микробиологические топливные элементы и биоклей. Остальные проекты пришли из других стран, такие как Финляндия, это переработка мусоров, тканей, и Дания, переработка водорослей в биотопливо. К сожалению, шоу закончилось в 7 часов, и весь став уже вывез. Мы только Печально. пришли, спасибо. Спасибо. Это биореактивное создание, то есть это система отопления здания. Отопление без ничего. Это из водорослей мы получаем. То есть мы собираем водоросли, это наша биомасса, и перерабатываем в газ. Этим газом уже отапливается здание.
Проект немецкий, Прикольно. поэтому в Германии проведен эксперимент. Георгий Гамбург полностью облицевали одно здание. Это ушло 126 плит, оно до сих пор функционирует, больше не живет. Ясно. Это О, хорошо, что я от него отстал. А ты молча, отходи, все. Ну, мне же его жалко. Он так старается, а я ухожу. Я говорю, он так старается, а я от него ухожу. Ему же обидно будет. Варится, варится. Я не знаю, что. Самогончик, наверное. Киоск сада. Короче, тут химия. Ты поняла, что он тебе рассказывал? В Гамбурге испытали, короче, такую хрень, что этот отопление из водорослей. Да ну. Ага. Вот видишь, новая технология. Отопление из водорослей. Ну. Как можно сварать? Хочешь, сними сверхтемпературу и оставь. Что это такое? Улица. А, сверху. Там нигде больше такого не видишь. Да? Вот площадка Вау. сверху. Вообще красота. Нет? Здесь упасть же можно, нет? Да нет. Ну, не вставай. Вот, прикинь, ты снаружи видел, а теперь ты это снутри все. Людишки, муравьишки. Астана. Не знаю, мне кажется, стоит посмотреть, съездить. И это очень хорошая вещь. Ну все, что, полетели. Ну все, пошли дальше. Сколько время? Ну сколько время? То у меня тут не видно будет. А, видно, видно. Да, полдевятого. Спасибо. Смотри, граммофон. Печатные машинки. Сиденье, разработанное Луми, можно установить на качели. Это кинетическое радио, прикинь. Кинетический дверной звонок. Я бабушке послала, как ты пойдешь по полу. Она мне пишет, а ты что мне пришла? Я говорю, я первый раз ходила, больше не пойду. Мы сверху на него смотрели, а он здесь стоит. Ну. Прямо. Я уже полчаса снимаю, 25 минут. Сейчас кончится. Да что кончится? Память нет? Можно фильм еще снять. Великий, я тебе хотел домой? Выход на второй этаж. А что мы как будто идем на первый этаж? Через второй. А что второй этаж? Не существует? Все это типа конец?
все это там, где мы были, да, сейчас?